Do you want to win any of the items on your screen? If so, watch the whole video. Leave a like and comment the hidden message. Now, let's get into the video. Oh, 把人家车都拍了，拍一下，哦，开出去，走了，加。Söylendi ancak işte gördüğünüz manzaralar yaşanıyor. Это 100. Поэтому там такой расход. Ну, повернулся так. А у меня заснято. Это, наверное, преследовали. Getting turned around and having contact with Brendan Gone there. Did big damage to the right rear quarter panel on Brandon's car. I think Kurt actually is going to come out of this okay. At the very beginning of the campaign. Куда ты? Мудак, блядь, сука. Смотри, оригинально подошли в некоторых городах к течению праздника. А вот, блядь, ёбаный. Блядь, метровый пирог. Ёб твою.
araçlar kar lastiği takan araçlara çarpabiliyor. Что смотришь ты меня, как бабушка на винду свиста? Боюсь, блядь. Сколько платишь? Я говорю, 45. Где деньги берешь? Ну, говорю, брат помогает. Я себе заснул, что ли? Походу, да. Это мой запах. Наше прошлое, настоящее и будущее. Я ебать, который отторнул сразу. Блять. Вирусник наконец. Ну да. И ты его взял назад? Попробуй, не возьми. Когда с ним не... Сзади поставила, как положено. Естественно, крутые вержи. Вот поворот. Только упала, ну и хрен не упала. Ё мать нахуй. Авария. Разошлись, блин, офигеть. Бля!